Вот такое заброшенное озеро на стадионе Гастелло. Здесь в парке. Там сам стадион, вот там. Здесь вот площадка спортивная небольшая. Такой классный парк, но озеро такое себе. Я помню, даже когда-то мы в нем купались в детстве. Было здесь ограждение, вот сейчас его уже все убрали. Посередине такая штука стоит, откуда фонтан бился. На нее даже залазили, плавали. Даже ловили карасей здесь на сеть. Но сейчас здесь мелкотня. Вот просвечиваются всякие булыжники, камыши, мусор всякий. Ну а здесь плавают утки. Вон они, вон там посередине встали. Ну и вот так, видите, все. Все заросло, приходит в упадок потихоньку. Может быть, конечно, его отремонтируют. Но здесь вот, как видно, делали очень давно. Такая опалубка деревянная еще. Советская. Вот видно. Хорошо, в принципе. Вот такое вот озеро.